Дорогие мои, мне тут Дед Мороз подарочек занес. Это мой классный новенький помощник. Теперь я дома. Заряжаюсь на новые полевые победы. Да он еще и разговаривает с тобой. В подарок шампунь положили для пола и запасной валик. В комплекте есть все необходимое. Кто-то дышит пылью. Мокрый пол. Берите сухая уборка. Теперь я просто пылесос. Мой подарочек от Деда Мороза моющий пылесос справится с любыми задачами. Вы посмотрите только, как он легко справился с яйцом. Отмоет просто все, убирает сухой мусор и любую жидкость одновременно. Он еще и бегать умеет от себя. Посмотрите, сколько грязи, хотя я вчера мыла полы. А еще положили классные наклейки, Тихон оценил. Без